Приветствую на нашем канале. Сегодня покажу вам скобки для суппорт для автомобилей BMW. Вот такая вот небольшая деталь. Казалось бы, зачем отдельный обзор для таких скобок. Но вещь нужная. Те, кто хотя бы раз столкнулся с этими скобками, уже надолго запомнит. Проблема в чем? Без этих скобок, так называемых пружинок, еще как их только не называют, колодка в суппорте перемещается. Причем перемещается по ходу движения вот вместе с диском. Она идет вслед за диском. То есть она барабанит в суппорте. Барабанит в суппорте. Все бы ничего, но резко появляется скрип тормозов, отсюда все проблемы со скрипом. И что самое худшее, на микро всяких неровностях, на кочках начинает появляться неприятный мелкий металлический стук. То есть колодка своими ушами начинает барабанить в суппорте, и это создает такой вот ляск, такое ощущение, что что-то отваливается, где-то какая-то металлическая часть стучит по другой металлической части. И все это из-за этих пружинок. Ну, не только из-за них, естественно, там и направляющая, но вот именно они создают вот это вот напряжение, что ли, или прилегание, чтобы колодка не перемещалась и не болталась в суппорте, чтобы уши колодки не били по местам суппорта. Но те, кто хотя бы раз сталкивался, это ни на что не похоже. Это не глухой стук, это именно стук, микростук металла по металлу. То есть вот едете по кочке, это может быть даже с одной стороны, не обязательно с двух сторон. Если слева и справа изношены пружинки, то будет с двух сторон или с одной стороны. Будет именно такое бряцание вот как железо по железу. Причем тяжелая колодка в большом суппорте, хорошо слышно, с открытым окном едете, просто вот как на телеге. Она дребезжит, просто вот как сложно с чем-то спутать, вы прекрасно все этот звук знаете. И вы будете долго ездить, искать неисправность. Хорошо, если у вас какой-то знакомый мастер, знакомый СТО, который действительно может уделить вам время. В большинстве случаев вы будете приезжать, говорить, что-то стучит в подвеске. Все перетрясут, все подергают, пошевелят. Все будет отлично с подвеской. Ни стойки, ни втулки стабилизатора, ни полуоси, ни саленблоки, ни рычаги, ничего. То есть все будет в идеале. А это микроперемещение колодки в суппорте, вы туда даже не полезете. В большинстве случаев вы туда не полезете. Вы даже не будете думать, что проблема в этом. А проблема будет именно в этом, и только там особо настойчивый мастер выведет машину и начнет бить именно там, не знаю, каким-нибудь ломиком именно по резине, по колесу, чтобы услышать, что именно вот бряцание, что погремушка идет именно из колеса. И уже потом, пошевелив колесо туда-сюда, вперед-назад, видно, что колодка идет вслед за диском, и она начинает барабанить. А раз она идет вслед за диском, то, соответственно, она не закреплена, не зафиксирована в суппорте, так, чтобы она не перемещалась. Поэтому вот такие вот две штучки меняются сразу. Это комплект на две стороны, к слову. Они одинаковые. Очень классная, полезная вещь. То есть идете менять колодки, давно не меняли эти, либо вообще не знаете, менялись они. Купите, они стоят копейки, но поверьте, пользу, которую они приносят, она просто ни с чем не сравнима. Спасибо за внимание, спасибо за интерес к нашим роликам. Если хотите узнать стоимость этих копеечных запчастей, либо заказать их в вашем городе, переходите по ссылкам в описании. Помните, что жирный лайк под видео всегда приветствуется. Подписывайтесь на наш канал, здесь будет специальная кнопка. И не переключайтесь, мы показываем запчасти.